Привет, ребята, как дела? Сейчас я расскажу, что такое гарнитура с кнопкой-пищалкой и чем она отличается от гарнитуры с встроенным микрофоном. Это стандартная гарнитура, микрофон которой встроен в корпус. Это гарнитура с выводным микрофоном и кнопкой-пищалкой. Вот микрофон и кнопка-пищалка. Теперь вам больше не нужно стучать, кашлять, щелкать ручкой, чихать. Достаточно нажатия кнопки для подачи звукового сигнала вашему собеседнику. Например, один короткий сигнал – это «да», два коротких сигнала – это «нет», один длинный – это «повтори».